Не святі кажуть, горшки ліплять, і трактори виробляють, і електроенергію. До чого тут це здивуєтеся? Ми теж здивувались, коли побачили гнилі ще дерев'яні електроопори за 6 кілометрів від Раес. Село без світла це із підручника історії якого століття. Розвиття ніякого не буде, якщо електричні в селах будуть в такому стані, як зараз. Во-первых, вот это ограничение РЭСа по договорам 3 киловатта. Что такое 3 киловатта? Чайник выпускается 2 киловатта, утюг 2 киловатта. Значит, вместе включить 4, останетесь вообще без света. Это просто глупость старая. Любой дом более 10 киловатт потребляемой энергии. А сети рассчитаны на одну лампочку или Ильича. Вообще стыдно, вот, когда мы находимся на территории в 6 километрах от атомной станции. Атомная станция не знает, куда деть свою электроэнергию. А мы мало того, что ограничиваем, еще и сети в таком состоянии, столбы падают каждый день. Провода рвутся в результате скрутка на скрутке. Если в центре села 220 вольт, там мигающей какой-то энергии, то на конце села только 120.